Эти идиоты! Сидни прыгнули. Держим маленькие девочки, школьницы, ученицы четвертого класса, котеньки. Высокие э, спасательные операции, потому что вся спасательная операция всеми неучителями и ученицей и э, выпускниками была сделана правильно, поэтому и не погиб, не провалился именно во время спасения. Мы... Я Катя Листошенко учусь в четвертом классе. А там два мальчика ходили очень далеко. Потом, когда они шли обратно, один провалился, а другой убежал. Мы пошли, Сережа его вытаскивать. Там была э, э, бутылка на веревке. Мы э, мы начали кидать, э, мы начали кидать. Он не удержался, все же тоже упал. Я хотела им помочь, чтобы они выбрались, но я тоже упала. Сережа был легко одет и он вылез. А я не сумела вылезть. Мы кричали. А Та девочка в то время позвала взрослых людей, которые были в клубе. Они побежали, нас спасли, потом мы поехали в больницу. Надо было лезть на коленях, а я забыла про это. Но я когда упала, я вспомнила, чтобы холод... Ну, чтоб не очень было холодно, -то, что не надо руки вверх тянуть, надо на лед поставить вот так, чтобы с головой не в воду не окунаться. Теперь ты скажи, ты пойдешь когда-нибудь на лед еще сам? Mm -hmm. Точно не пойдешь? Никогда? Mm -hmm. А взрослых будешь слушаться? Да. Да? Чтобы тебя больше не, не надо, чтобы ты не попадал в чрезвычайные ситуации, хорошо? Да. Терена Николаевна, учительница начальных классов Лиманской первой школы. Разделянского района. Конечно, сначала не было страха. Не было страха, потому что я слышала крик ребенка, который сумасшедший кричал. Вот Катя, Катюша кричала, что мне холодно, мне холодно, вытащите меня отсюда. Поэтому я, не задумываясь, скинула на берегу куртку и побежала. Сначала побежала по льду, потом я на четвереньке встала. Потом уже по-пластонски поползла, вытащила Катю и поползла, когда... Но я... Я не уделила много внимания, потому что она провалилась до пояса. Но когда уже увидела, метра полтора было до мальчика, и когда только его голова была над водой, и вот эти вот глаза, и он молчал. Вот как вот сегодня он молчит, так и там он молчал. Мне стало страшно, что вообще вот чувствует ребенок. Ну и я как учитель начальных классов, конечно, я очень, я люблю детей, наверное, и работаю, и поэтому вот кинулась. И когда он, я ему говорю, успокойся давай мне руку. Он протянул руку, но ну, видно, долго был уже в воде, но он минут 5-7 был в воде. Пальчики его просто по руке моей соскользнули, и он пошел ко дну. То есть я уже тут, не задумываясь, я вот туда, в прорубь, Сползла, потому что я знала, что по-другому я его не достану уже. Я схватила его за грудки, подняла над прорубью и, в общем-то, думала, что я буду руками бить, разбивать лед и доберу, доберусь до берега. Одно, что дна я не достала. Дна я не достала. Ну и тут, когда я повернулась уже, это, смотрю, подполз Игорь Снитковский, наш бывший ученик, и он отдавал мне, вернее я ему передала ребенка. Конечно, вот это вот чувство, что ребен, ребенок замерз, что его надо вот я не знаю откуда взялась сила, я его подняла над прорубью и передала Игорю, положила на, льма, на лед. Но Игорь потом мне сказал, я говорит, вам говорю, отдайте ребенка а мои руки не... Я не могла его отцепить, потому что вот видно вот так, мертвой хваткой схватила, чтобы не потонул, и передала уже Игорю Снитковскому. Ребенка передали дальше по цепочке, ну а мне подали, Игорь подал руку, и вытащили меня на лед, и я уже встала и пошла э, к друзьям. Погорелова Глина Филипповна, директор э, Льманской школы номер один. Вы знаете, я, когда вообще этот случай произошел, и я на следующий день в школе сказала, что я горжусь, что рядом со мной работают такие учителя, как Кровина Екатерина Николаевна, и что именно в нашей школе учились такие ученики, как Снитковский Игорь и Борденко Леша, абсолютно разные по характеру. Игорь всегда такой степенный, серьезный, ответственный. Леша, наоборот, такой вот балагур. А когда именно случилась ситуация, когда был риск для жизни не только своей, но и других, никто из них ни одной минуты, даже не задумываясь, бросились на спасение другого человека. В школе работает... Вернее, не работает, действует отряд значит, дюб дружно-юных пожарных, которые 10 лет даже больше. В 2000 году стали победителем Всеукраинского фестиваля, а три года подряд были на втором месте Всеукраинском фестивале дружно юных пожарных». Поэтому такая вот вереница как бы, Бороденко Алексей Алексеевич. Мореходное училище имени Маринеско. Я ехал просто домой с учебки, ехал домой и увидел, что в клубе в моем концерт. Я не знал об этом и решил остановиться. Я с сумкой по форме, в бушлате, во всем, ушанка. И остался, смотрели концерт, сидели он с, Игорь, с Игорем, сидели вместе. И забегает просто мальчик или девочка какая-то, забежала. И знаете, как она не, даже не то, чтобы кричать, она подбежала именно к Ларисе Михайловне и сказала это как бы на ушко. Понимаете, и тут Лариса Михайловна подскакивает и начинает бежать. Мы как-то увидели, что там в спешке, все, и мы тоже побежали. Прибегаем, а здесь такая ситуация была, что вот мы просто, тут люди стояли, мы просто подбежали быстро тут, вот сюда, вот, вот на этом месте. Просто скинули здесь бушлат, скинули вот вещи и сразу туда полезли. А я, ну, не чувствовалось, потому что это как бы адреналин сразу так. Ты даже не успеваешь думать, что, что там было и как оно было. Просто полетел и все. Главное, чтобы детей спасти. Меня зовут Снитковский Игорь Сергеевич. На данный момент работаю инженером Лиманской теплокоммунэнерго. Э, вот по, по поводу этого случая, вот, что произошло с ребятишками. Э, мне, как заместителю директора, предоставили возможность двух афгановцев на предприятие поздравить. И буквально минута дела, как я должен был выходить на сцену, и то есть, приветственные, напутственные слова, поздравления и там, премии э, подарить. По -по как сказал Алексей, в тот момент забежала, я уже не помню, не то мальчик, не то девочка действительно, и подбежали к классному руководителю. Я увидел в ее лице на минуту, там, на секунду, раз 15 поменялось, я понял, это не драка, а что-то более как бы, серьезное. Мы выбежали с Алексеем, посмотрели, что сюда, в эту сторону побежали, я немножко начал понимать, что что-то действительно случилось. Когда мы уже подбежали сюда, было много людей, вот буквально вот здесь вот стояли, и люди как бы страх боялись, и тоже картина такая, девочка еле-еле руками держалась, и маленький парень. И буквально там минута-две, и, наверное, захлебнулся водой. И там уже мозги просто отключились, не было ничего там, страха никого. И все происходило чисто на автоматизме. Парень начал погружаться, вот Коровина Екатерина Николаевна, она прыгнула поддержать его. И в этот момент я подполз, тоже как бы под водичку попал. Но, слава богу, ребята наши афганцы молодцы, сообразились, сделали цепочку, дал свою ногу, и меня уже обратно, и таким образом их вытащили, вытащили хлопца, передал Лёша, Леша уже его сюда, чтобы согревать, то есть раздеть и в скорую. И уже, естественно, кровь вытащили. таким образом вы спасли. Ну, Зам головы Лиманского поселкового совета Круз Николаевич. Ну, конечно, я поражен тем, что учительница, вообще женщина в возрасте кинулась в полынью. Это вообще, не, как сказать, неординарный случай. Ну, слава Богу, что все так закончилось.